Еще одна восточная мудрость для вас. Как говорят, женщина сияет, весь дом сияет. Женщина мрачна, и весь дом погружается во мрак. Поэтому, дорогие мужчины, с этого момента вы будете исполнять все желания своих любимых женщин, чтобы их лица всегда светились, а сердца радовались. А я хочу пригласить на сцену прекрасных дев, которые усладят наш взор своим изящным танцем. Коллектив «Амани», поселок Летнереченский. Лишь глаза. Она движением своим заставит трепетать мужчин. Она флиртует, соблазняет, но близко и не подпускает. Восточная она девица, она богиня, танцовщица. Вас приветствует студия восточного танца «Фестиваль», город Медвежьегорск. Танцует Анастасия Умнова.
Мы танцуем не ради награды, пляшем мы от избытка любви. Ценность танца не в блеске нарядов, в торжестве обнаженной души. Танец — это крылатая птица, танец — это восторга полет. В муках творчества танец родится, в ритмах радости танец живет. Не страшны для желания преграды, не бывает границ у мечты. Танец — это источник отрады, танец — это подарок судьбы. И такой подарок вам преподносит коллектив «Восточная сказка», поселок Пиндуши. Встречайте!